не только живут своими собственными взрослыми проблемами, но им еще интересно то, чем увлекаетесь вы, что интересует вас. Вот это тоже очень важный момент нашего фестиваля. Многие семьи откликнулись для того, чтобы принять участие в нашем фестивале. И сегодня уже на сцене выступала тоже семья. Семья ученицы 1 Б-класса Павленко Велисы. На сегодняшний момент это уже второе и третье выступление сегодня. Наше выступление, наш день сегодняшний фестивальный будет состоять из двух отделений. Отделение первое, в котором будет представлена семья Храповых, и отделение второе, в котором будет представлена семья Костиных. Прежде всего я хочу еще представить вам жюри фестиваля. Итак, наш фестиваль смотрит, отслеживает очень серьезное жюри. Шевырева Анна Владимировна, организатор бесплатной работы, начальник школы. Чернова Татьяна Сергеевна, учитель. К сожалению, сегодня отсутствует Ивинская Галина Борисовна, логопед школы, но она посмотрит все это на видео обязательно. И ваш покорный слуга я, Елена Викторовна. Я тоже Итак, семья Храповых. Прежде всего я хочу представить вам эту замечательную... Папа, глава семьи, Александр Лесин. По профессии, он сказал, что он бизнесмен, ему поверили. Потому что действительно человек он очень занятой, часто бывает в командировках, занимается бизнесом, делом, правда никогда не забывает о своей семье. И сегодняшнее выступление, в общем-то, он видел, знал о нем, о всей он, так сказать, благословил всех членов своей семьи на это выступление. И, в общем-то, негласно присутствует здесь вместе с нами. И так как он занимается бизнесом, несмотря на то, что он занимается бизнесом, он все равно человек, интересующийся очень многими вещами. И вот, например, любит спорт, лыжи, любит кататься на квадроцикле и снегоходе. Это одно из самых любимых его занятий. Мама Марьяна Владимировна, это натура творческая, безусловно, потому что она всегда откликается на наши предложения, на предложения школы с творческими какими-то начинаниями. Ее дети танцуют и поют, принимают участие в самых различных наших мероприятиях. Ну и вот хочу вам сказать, что мама Марьяна Владимировна, она закончила художественную школу, она очень хорошо рисует, она шьет и часто шьет своим детям театральные костюмы, она играет на фортепиано. Замечательная творческая личность. Но самое главное, наверное, ее заслуга, что она мама 3 детей, которые тоже сегодня здесь будут представлены. Итак, дети, которые будут сегодня на сцене, это в первую очередь самый младший Савелий Храпов, ученик 3 класса. Савелий имеет самые различные увлечения. Он занимается музыкой, шахматами и хореографией, в частности балетом. Соня Храпова, она тоже имеет самые разные увлечения, но в основном все-таки такого творческого направления. Это хореография, опять же, в частности балет, музыка, она шьет и вяжет. И Арсений, прошу любить и жаловать, он увлекается спортом, занимается теннисом, это правда? Но и видите его творческое проявление, он играет на фортепиано. Причем у него, безусловно, природные способности, он играет очень хорошо, мы это видели, знали, но еще чуть-чуть бы ему собранности. Надеюсь. Мы тоже надеемся на это. Семья очень дружная, большая, очень часто заходят в гости бабушки, дедушки. Вот мы видим с вами дедушку здесь. Я верно говорю? Нет. Нет, это дедушка, но наш дедушка. Ваш дедушка. Я знаю просто, что я, извините, ради бога, перепутала, но знаю, что как бы есть и бабушки, и дедушки, и очень часто семья любит ходить в гости друг к другу, к родственникам, а также посещают всевозможные кружки, всей семьей много путешествуют, ходят в театры. Вот такая замечательная, дружная семья. Ну что же, что ты после?
театр такие 10 лет назад. Ну, не знаю уж как. Вы молодой человек. Ну, наверное, Соня... Свой театр просто. О, свой театр. Зачем нам ходить? И сегодня мы увидим представление этой семьи, не случайное. Оно у нас в народных традициях, может быть, потому что сейчас началась масленичная неделя. Называется оно «Ярмарка». И сейчас, внимание, на экран. Аплодисменты. Погромче. С мамой, братом, сестрой и я. А в чем заинтересовались ваши выступления? Мы там танцуем, пляшем. Храмов Савелий нам уже сказал, что вы будете показывать. А как ты чувствуешь? Ты готова уже к выступлению? Ну да, мы только слова осталось доучить. И мне осталось над характером, над выражением поработать. Сказ недавний, не старинный, не затейливый Бог весть. С вас чуть время и внимание, а для нас большая честь. Приглашают нас послушать, вместе спеть и танцевать. Ну а после угощений вас мы будем почитать. Нами после. Итак, перед вами спектакль «Ярмарка». Автор и режиссер этого спектакля – мама этой замечательной семьи. А музыкальное сопровождение – старший сын Арсений в роли молодого человека, юноши Савва, в роли девушки Соня. Аплодисменты. Мальчик, сядь прямо, а то ты мне головой мешаешь. Сказ недавний, не старинный, не затейливый Бог весть. С вас чуть время и внимание, а для нас большая честь. Приглашаем вас послушать, вместе спеть и станцевать. Ну а после угощения вас мы будем почитать. Идет парень на базар, распродать какой товар. Кони ситец да парча, короб полон до плеча. Мама следом тихо просит: сын, я седая вовсе. Торгуй, да сыщи в дом, там невестушку какую. Сколько я тебя прошу, ты упрямый не бегу. Кругом свадьбы день за днем, ты один лишь побылен. Полно, маменька, не нужно прерывать мужскую дружбу. Я с парнями на футбол, отмечать победный гол. Да и хлопоты с женой, потеряю свой покой. Мы с тобой, мамулька, жили, тихо, мирно, не тужили. Не встречалась мне краса, чтобы синие глаза, чистотой рука краса, да до пояса коса. На другом конце села дочка с папенькой жила, с позаранок хлеб спекла, да потом поубрала. Собиралась торговать с
сдобой, бубликом. Опять ты, папаня, грустно смотришь? Я уж знаю, что ты просишь. Ты у меня уж подросла, присмотри хоть жениха. Или, может, на примете есть кто? Ходи до двора. Ну чего ты пристаешь? Нет и нет, никто не гож. Я высокого полета, и так просто не возьмешь. Мужу шить, стирать, кормить, чистить лук да щи варить. Ну уж дудки, ну уж нет, уж сяду в интернет. Разве только за богатым, что с прислугой не жить? Лимузин стоял у хаты, в злате жемчуге ходить. Вот на ярмарку иду, и веселье оба жду. Карусели, скоморохи, развлечений разных тут. Кутерьма, шум, детский хохот. И, столкнувшись плечом, подвернула дева ножку, зацепилась каблучком. Ах, беда, баранки, сдоба высыпались прямо в грязь. Вот досада, суждено знать всем трудам моим пропасть. И слезинки, как дождинки, полились из ясных глаз. Как же так, с торгов без денег возвращаюсь в первый раз? Не печалься, дева красная, выбирай любой платок, не горюй же ты напрасно, распродал в короткий срок. Все шелка, ситя спорчу, все потери оплачу. Улыбнись, ну что за диво, в радость, как ты красива. Повстречалась мне краса, чтобы синие глаза, чистотой как краса и до пояса коса. И она, подняв свой взор, не вступая в разговор, слушает, как бьется сердце, и видит, присмотрится. Парень-то какой хороший, румяный, светен, как пригож. Высокий рост, крепкий стан, пожалуй, руку я подам. И не нужны ни жемчуга, ни бирюза, лишь бы были рядом его добрые глаза, лишь бы звал меня ласковым словцом. Таким согласным я буду под венцом. И буду шить, стирать, кормить, чистить лук да щи варить. Но ежели будете в наших краях, просим в гости, да не томчитесь в дверях.